Ребята, всем привет на канале Чипунька. Мы сегодня с Макаром приехали в лес. Кого мы ищем, Макар? Белку. А зачем мы ее будем искать? Чтоб кормить. Мы с Макаром зашли в ближайший магазин и купили им орешки. Покажи, какие орешки они будут кушать. Они точно такие едят? Посыпай себе на ладошку. Хоть как этот орех выглядит. Вот это они, да? Угу. Хорошо. Ну, давай попробуем. Ну, я больше, конечно, по цветам. Не очень я такое люблю. Макар, скажи, пожалуйста, а где живут белки? Поехали посмотрим. Ну, в лесу хоть точно? Да. В норках или на деревьях, или где? Скажи мне, в норе живет белка или на дереве? На дереве. Вот там, наверху. Ого. Хорошо, что хоть листьев нет, а то мы точно бы их не нашли. Ладно, поехали искать. Да, дорожка, конечно, не очень. У Макара он транспортное средство застряло, и приходится его толкать. Ну и куда теперь пойдем? Туда? Ну, пошли посмотрим. Я вообще думаю, может, надо где-то искать деревья. Дупло какое-то, они же, наверное, в дупле живут. Ну, поехали куда? Прямо? Давай, садись, тут уже дорога вроде бы такая нормальная. Я думаю, можем проехать. Я же забыл вам рассказать, с чего все началось. Мы с Макаром вчера гуляли возле леса, и тут увидели белку. И она кушала что-то на земле. Вы представляете, она не боялась, спустилась вниз и ела. Наверное, была очень голодная. И поэтому мы решили сегодня найти ее и накормить. Белка! Белки, вы где? Слушай, они, наверное, вообще куда-то попропадали. Ни одной белки не видим. Что делаем? Пошли на то место, где вчера ее видели. Может, она там? Да. Давай, тогда надо возвращаться. По-моему, где-то услышали белку. Мы туда сейчас быстренько едем. Они точно? Давай за ними. Давай на звук. Да, честно говоря, я никогда не слышала, как белки вообще, что они пищат. Вот так они делают, белки? Да. Ого, странные какие-то белочки. О, Макар, смотри, вон она, эта белка, вон она. Ой, смотри, какие классные белки. Ничего себе. Ух ты, какие красивые. Ух ты ж, как они ползают. О! Ух ты. Классные. Сейчас будем их кормить. Давай досыпай орехи. Поехали. Ой. Сыпь на землю. Я думаю, они с земли тоже съели. Дивите, белочки! Дивите, белочки! Макар, смотри, вот, ой, какая красивая белка. Ничего себе. Ну что, ребята, вот так вот мы сегодня кормили белок. Всем до встречи на канале Чипунька. Не забывайте подписываться и ставить лайки. Всем пока.